снегу, веру в погоду и надежду на светлое будущее. Я думаю, дорого. А насчет... Не Вы это памятник? Да. А вы как считаете, потребен нам памятник за 4 миллиона гривень? Я считаю, что сегодня не нужно. А почему? Ну, потому что пока что не каждый имеет на хлеб. Хлеба за что купить, не все имеют. Работы нет. А, то и не потребуется. Ну, я считаю, что позитивным таким кроком, нехай будет. Вы знаете, сейчас 4 миллиона – это не деньги. У нас так кажется, что большие деньги. Для государства, это, для области это не деньги. не ставят. Если мы ставим всякие, Богдану Хмельницкому два поставили, то почему бы такой не поставить? Вот, это три героических женщины, которые при полном отсутствии финансирования вытягивают медицину, э, жилищно-коммунальное хозяйство вот, и э, воспитывают, вскармливают детей. Вот Они пришли на площадь, потому что они узнали, что, по всей видимости, скоро здесь будет строиться памятник ценой 4 миллиона небольшим монументом хотели бы немножко намекнуть властям и предпринимателям. Хотели бы попросить в первую очередь предпринимателей посмотреть, что действительно интересует людей. Медиа это очень красиво, но люди как бы... Власти следует заботиться о людях, а не о каких-то монументах. Ни в коем случае нет претензий к органам областной власти, это их право, куда направить эти полтора миллиона гривен. Это их право, это, это их обязанности. Чтобы в первую очередь жертвовали свои деньги тем, кому эти деньги необходимы ежедневно. Останутся у них деньги. Пускай дадут на память. Не останутся. Ну, я думаю, вместо той композиции, может и постоять и это. мы мы попытались приблизить его к народу сделать его доступным сделать его читабельным понимаемым мы надеемся что этот проект памятника может выиграть и есть... мы попросим пересмотреть может быть если и ставить то что-то маленькое и вот такое вот Мама! А пока Они этого памятники. памятника нет, и вот эти вот могут быть. Вот вам вера да. вот так вот. Правильно. <laughs> На их деньги, да? да?